Шановні глядачі, у нас в студії гості, члени команди проєкту «Артмобілізація» Діана Карпенко, організатор та ініціатор проєкту, архітектор урбаніст Настя Пономарьова та Тарас Довгалюк, художник. Здравіться. Доброго, Доброго дня. Ребята, откуда ви приїхали? Художники, буду говорити за художників, Приїхали. Це ціла команда. На чоловік. Двоє з них місцеві зі Слов'янська, дві дівчинки і. Хлопці з Рівного та Львова. Ну, а ми приїхали з Києва, вся решта команди їде з Києва. Розкажіть про свою команду. А, ну, зараз в місті протягом цього тижня працює дві групи: це група художників, про яку Тарас вже сказав, і група архітекторів-урбаністів. Які проводять дослідження. Ось. Наприкінці тижня, в неділю 14 грудня, приїдуть всі решта учасників проєкту там будуть режисери, і поети, і музиканти, і громадські активісти, які приїдуть з Києва і з Дніпропетровська. Як ви плануєте організувати цей проєкт? Яку роботу провести? Ну, художники зараз вже закінчили роботу в школі мистецтв в холі, розмалювали його. Позавчора ми отримали. Добро від міської ради на те, щоб створити картину, на, картину Мурал на фасаді у але ще поки що не отримали офіційного дозволу від Укртелекому. Тому хлопців зараз запросили в ліцей. я думаю, про це краще раз розкаже. Так, ми вчора мали розмову з представниками ліцею. Зліці називається Аграрний ліцей. І сьогодні ми зранку вже так. Були і працюємо, і плануємо за цей день завершити там малюнок також в інтер'єрі. А розкажіть про той малюнок, що ви зробили в музичній школі, в школі мистецтва? В загальному ідея наша полягала в тому, щоб цей простір трошки поділити по-іншому. Ми там на фоні зобразили багато діагоналей різного кольору, старалися використовувати зелені кольори голубі. Щоб було трошки з небом, щоб простір цей був трошки відкритіший, ще більше здавався. І вже по місцю ми, по суті, вирішили деякі символи такі зашифрувати трошки в інтер'єрі. Ну, Для прикладу, там висів годинник на стіні, і зразу хлопці вирішили, що вони хочуть обіграти саме цей навіть невеличкий годинник, але вони цілу стіну обіграли з годинником, де тато сином зривають за дерева годинники. Такий собі лейтмотив, що яблоня, ябл... Ябл... від яблуні далеко не падає. Uh -huh. Я хотів зобразити такого покровителе міста Сокола. Це, по суті, птах символ міста. І інші художники хотіли трошки природи принести в інтер'єр. Там і Голуб миру є, і планета, на якій всі дуже гарно вживаються, будинки мирні, і квіти. Ось така. По суті, така ідея нас. Чого ви бажаєте досягти цією картиною? Трошки принести таку цікавинку в інтер'єр. Тому що, в принципі, всі ми в будь-якій споруді громадській бачимо, ну, звичайний інтер'єр. Там стіни якось одного кольору. А хотілося, щоб подіти. Трошки розвивали свою фантазію. Вони заходять не просто в хол, а вони заходять в якийсь такий цікавий світ, цікавий світ, який ми зобразили, і навіть те, що ми придумали, діти собі ще додумують обов'язково. А як вам спало на думку реалізувати такий проект, приїхати до Слов'янська, саме до Слов'янська? Чому? Ну, проект артмобілізація ми вже ми робили в Чернігівській області і робили частково в Києві. Взагалі початково була думка, щоб з цим проєктом їздити в різні міста, більші, менші. В великих містах ми планували, що це будуть спальні райони, або ті місця, де мистецтво зазвичай не потрапляє. Ось або це можуть бути менші міста, можуть бути взагалі села. Ну, так склалося, що то влітку ми зробили в Чернігівській області, в восени в Києві. І коли стали думати, куди далі їхати, якось напевно, що так логічно, оскільки зараз дуже велика увага до Сходу України, нам здалося, що напевно, якщо вже вибирати, куди їхати, то краще ну, сюди логічніше. Ось почали вести перемовини просто от в інтернеті, якби знайшли людей, так які якось активні у Фейсбуці, ВКонтакті. Почали спілкуватися. Це був Слов'янський Краматорськ, От, але ми зрозуміли, що ми не встигаємо два міста до нового року, тому зупинилися саме на Слов'янську, бо звідси якось був набагато такий сильніший посил, що так це потрібно цьому місту. От. Ну, формат проекту він не тільки передбачає розмальовування стін. Ось також зараз також зараз дівчата проводять Настя і Іра проводять дослідження тут. Я думаю, что Настя краще да. про это расскажет, что сама выноровляет. Мы с вами в бюро архитектурном зотовыков в Киеве давно уже вынашивали идею провести исследование в одном из городов Донбасса, освобожденном, мирном городе, для того, чтобы понять, какие у города потребности по краткосрочным каким-то решениям, по стратегическим. И такая вот возможность у нас выпала присоединиться к команде арт-мобилизации в качестве таких вот исследователей. И поэтому мы... Мы были очень довольны, потому что у нас такая возможность возникла. Мы здесь уже пятый день, и мы активно работаем с разными группами населения, от просто прохожих на улице до активистов. Мы работали с гуртом «Славянск», мы работали с школьниками, студентами, активистами другими, представителями Спилки художники, Спилки художники а да, как вы работали, что что именно происходило во время вашей работы с ними? Uh -huh. Но ну, мы сейчас обрабатываем такой вот современный метод исследования города, мэппинг, когда архитектор, урбанисты выполняют роль такого модератора, который просто ведет опрос, как-то правильно подбирает uh -huh. критерии, и мы в формате живого общения задаем вопросы конкретные, которые фиксируем, собираем в кучу и их в графическом виде визуализируем на карту города Славянска, привязываем ответы их к конкретному месторасположению. То, То есть... есть вы узнаете, что жителям нравится, да. что бы они хотели да. видеть в Славянске, да? Да. Ну, мы понимаем, что есть ряд таких неотложных мер, mm -hmm. как восстановление разрушенного жилья или заброшенных зданий, вот как промышленные ваши зоны. Но мы также понимаем, что есть у местных жителей какие-то их такие особенные потребности желания по развитию города. То есть мы не стесняемся спрашивать их, чтобы они хотели видеть здесь в ближайшее время, через год, чтобы они хотели видеть здесь через 20 лет. Вот. Нам это все интересно и на самом деле мы очень довольны результатами этого исследования, поскольку мы не ожидали такой высокой активности таких вот позитивных отзывов, такой конкретики, очень много внимания э, людей э, сфокусировано на публичных пространствах, площади, городских улицах, парках, вот ваш в прошлом парк Шелковичный, сейчас парк Ленина, очень болезненное место. Все бы хотели его изменить, преобразить и вернуть ему функцию главного, главного массового парка в городе. Ну, много чего еще. Тут даже было приятно слышать, что есть такая потребность в велодорожках, в реконструкции тротуаров. То есть очень такие есть современные потребности, я бы сказала, для, для горожан. Ну, вы посмотрели город, видели город, и что бы вы, вы могли сказать, вот, поделиться впечатлениями ну, с нами? Да, мы много, помимо того, что мы общались с местными жителями, мы еще много гуляли пешком, угу. нам помогали местные активисты, которые поддерживают ту работу, вот которую какой мы здесь. Город кормим. он в ваших глазах да. Да. Интересно. Но, На самом деле, да, мы побывали уже и в Славянском курорте. Угу. И ребята были на Семеновке, мы в рыбхозе были. То есть мы, в принципе, исследовали весь город, да, и мы отметили вот, в первую очередь вашу уникальную природу, то количество озер, которые у вас есть, и их разнообразие, и же целебные озера. Есть такие озера, у которых много рыбы, и когда-то был у вас очень такой прогрессивный рыбный рыбхоз назывался район, да, да, да очень да, много да. там рыбного хозяйства было, и был тогда прогрессивный очень река Торец, казенный mm -hmm. Торец, очень красивая набережная, красивые виды, и mm -hmm. мы считаем, что очень большой потенциал именно в этом направлении, поскольку можно развивать какой-то экотуризм, наблюдение за птицами mm -hmm. у вас, мы слышали, есть много разных видов yeah. птиц, ор орнатологический парк, вот, можно развивать вашу набережную, которую вы уже начали осваивать, мы слышали, делать из нее какое-то место отдыха для горожан. То есть вот, и, Перспективы да. для развития есть. Безусловно, безусловно. Вот как для маленького города 120 тысяч человек очень много потенциала, потому что и, и курорт, и а, можно развивать а, вот, такие, производство керамики и вообще промышленные, ну, какие-то вот такие креативные индустрии. То есть помогать творческим людям реализоваться, создавать им выставочные пространства, как-то улучшать условия продажи, выхода на рынок. Действительно очень много что можно сделать хорошего в вашем городе. Ребята, а как давно занимаетесь реализацией подобных проектов? А, ну, то есть, ну, получается, с... у вас был Киев, и у вас был еще один город, да? Это на протяжении какого времени? Это вот в этом году мы сделали этих три проекта. Ну, идея возникла давно. На самом деле, все возникло с мыслью делать такой как бы, фестиваль искусств. Но э, как-то так получилось, что потребности, наверное... Ну, Потребности с извне немножечко поменяли направление, и это стало mm -hmm. более социально-культурное да, э, э, мероприятие. И поэтому, например, в воскресенье, когда э, э, вот что будет девушки воскресенье? представят воскресенье, свою, да. вот сейчас еще у нас есть несколько дней, да, когда mm -hmm. всю информацию, которую мы получили за эту неделю, она будет обработана и уже будет какой-то более или менее сделан вывод, первичный, mm -hmm. по крайней мере. Будет презентация вот этого исследования, которое проводили девушки, будет презентация э, тех картин, которые ребята успели за эту mm -hmm. неделю создать. И э, мы пригласили также из Киева, тоже из Днепропетровска, активистов и общественных организации, которые занимаются как раз проектами развития своих городов. Вот, они поделятся опытом, и есть надежда, возможно, здесь тоже как бы, инициативная группа, группа возникнет, которая э, какую-то идею озвучит, и, возможно, в будущем мы эту идею как, ну, вместе попробуем воплотить здесь. В захочет изменить город. Да, то есть, то есть лицо может измениться. Ну, то это не будет что-то масштабное на весь город, но, mm -hmm. я думаю, хотя бы какой-то один-два проекта было бы очень хорошо, чтобы они возникли, и дальше mm -hmm. как бы, эта работа продолжилась. И чего вы ожидаете от этого проекта? Вот конечный результат какой? Ну, конечный результат уже, который я сказала, что было бы хорошо, если бы этот проект бы. имел продолжение. Mm -hmm. да, то есть мы не можем инициировать все время, потому что все-таки мы из разных городов, и да. Да, как уже говорила Настя, мы не знаем так потребности города, как, как местные жители. Было бы хорошо объединить усилия. То есть есть инициатива и идея от местных жителей, есть какой-то опыт и там, в других городах у там, нашей команды, и если это объединить, то в будущем, возможно, возник какой-то общий проект. Ну, по итогам той работы, которую вы уже провели, как вам результат положительный? Вы ожидали большего? Вот можете сказать, поделиться этим? Ну, лично мне, мы повстречали и правда очень много людей активных, которые как бы ждут да, дополнительной информации, чтобы понять, что можно сейчас делать mm -hmm. в тех условиях, в которых сейчас есть Славянск. Как бы тут недалеко еще война, да, в то же время хочется как-то развиваться и понять, что делать. У нас сейчас, наверное, есть какая-то уникальная возможность обратиться к жителям всего города, с теми, с кем нам еще не посчастливилось встретиться, и мы хотим донести следующую информацию, что мы готовы помогать, делиться опытом, мы готовы выступать в роли никаких таких координаторов или консультантов, дистанционно, может быть, из Киева, это не так сложно, на это есть нам помощь интернет. Вот. Если найдется какая-то организация в вашем городе, у которой есть идея и желание изменить ваш город к лучшему, будь то, будь то мурал, стрит-арт или в интерьере рисунок, или вы, например, хотите поменять парк, построить велодорожки или преобразовать вашу набережную, пожалуйста, найдите нас, мы, мы вам как можем поможем, поделимся опытом или какими-то советами. В принципі, який би не був великий проект, його треба щось починати, і навіть такими маленькими кроками можна вже закладати фундамент для майбутніх глобальніших проектів. І куди обращатися? Є група у Фейсбуці Артмобілізація. Є е Connections. Connections так. Даже, може дуже важко запам'ятати. Ну <с> я думаю, що можна через просто через групу у Фейсбуці, артмобілізація, контактувати <two> з усіма учасниками команди, ставити <two> свої питання, ми вже знайдемо <two> до кого їх скерувати. Благо через соціальні мережі можна зараз швиденько сконтакту сконтактуватися з людьми в будь-якого куточку. Світ. Якщо можна, то хотіла б сказати, що є такі два головні меседжі: Незадоволений – зроби краще. І місто творить кожен з нас. Не забувати про наші права та нашу можливість. О, просто такі два позитивні меседжі до людей. Спасибо, дякую, дякую вам за зустріч. А телеглядачам нагадую, у нас в студії були члени команди проєкту «Артмобілізація» Діана Карпенко, архітектор-урбаніст Настя Пономарьова та Тарас Дугалюк, художник.